Лаборатория киберфизических систем. Лаборатория организовалась, оформилась в середине 2020 года, то есть на настоящий момент ей практически 1,5 года уже. Тематика исследований, которые проводятся в лаборатории, связана с разработкой теоретических основ, языков и инструментальных средств программирования киберфизических систем. То есть тех систем, которые имеют в своем составе вычислитель, который активно взаимодействует с окружающим миром через датчики и исполнительные устройства. Дебютная идея лаборатории, она возникла из взаимодействия с нашими коллегами, Институт автоматики и Институт систем информатики. Когда мы встретились, и в результате обсуждения выяснилось, что те практические наработки, которые имеет Институт автоматики в области создания языков программирования, в области промышленной автоматизации, они представляют интерес для области верификации. На тот момент у нас были разработаны несколько языков процесс-ориентированного программирования и было выполнено несколько крупных проектов в области автоматизации. То есть мы ставим себе целью не только разрабатывать теоретические и практические аспекты в области программирования киберфизических систем, но и вовлекать в этот процесс студентов для того, чтобы развивать вот это направление на факультете информационных технологий. 2021 год был очень для нас интересным годом в плане достижений, которые мы сделали. Во-первых, мы в плане сотрудничества с нашими коллегами, внутри лаборатории, со студентами, во-первых, у нас занесло в область инженерии требований, и в этой области мы, в общем, сделали интересный небольшой вклад, и практически интересный, и теоретически интересный. Он заключается в том, что мы предложили некий формализм, некоторую нотацию, некоторый способ записи требований для киберфизических систем. Нужно, наверное, пояснить этот вопрос, то, что оказывается, с одной стороны, все понимают, что киберфизические системы – это системы, где ошибка в программном обеспечении, она очень дорого стоит. Да, она может выразиться и в больших финансовых потерях, она может выразиться вплоть до катастрофы, до человеческих каких-то жертв. Поэтому традиционно в этой области люди занимаются вопросами верификации. В отличие, например, от мейнстрима, где, в общем, есть ошибка в программе, нет ошибки в программе, не сильно важно. В области киберфизических систем эта проблема чрезвычайно важна и очень часто и практически регулярно, то есть каким-то образом занимаются люди верификацией. То есть мало кто знает, что основной источник проблем в киберфизических системах, он возникает не на этапе кодирования и верификации, а на этапе формулировки технических заданий. То есть и те ошибки, которые мы наблюдаем в киберфизических системах на практике, являются на самом деле ошибками, которые были допущены на этапе формирования технического задания, на этапе формирования требований. То есть эти требования могут быть либо неполные, либо, например, противоречивыми. Когда эти противоречивые требования распределяются по группе, вроде бы в отдельных исследовательских группах кодировщиков, программистов, эти требования выполняются. А потом, после того, как они соединяются, это приводит к серьезным проблемам. Также есть специфика в киберфизических системах. То, что разработка ведется, она в парадигме заказчик и исполнитель, где заказчиком выступает разработчик киберфизической системы, то есть инженер-технолог, либо инженер-проектировщик, который создает эту систему, а в качестве исполнителя выступает инженер-программист. И там возникает такая проблема, что с одной стороны инженер-проектировщик, он очень слабо разбирается в области программирования, а специалисты в области программирования, они слабо понимают, что из себя представляет объект, который они пытаются автоматизировать. И здесь возникает так называемый семантический провал, то есть недопонимание между исполнителями и заказчиками. Кроме того, там есть еще такая особенность, что обычно инженер-программист, у него обычно объектно-ориентированный образ мышления, собственно, определяется мейнстримом. Или в лучшем случае он имеет опыт программирования на языках Mac 6.11.31 части 3. А инженер-проектировщик, он мыслит совершенно не в объектно-ориентированной парадигме, он мыслит в терминах функций, процессов и так далее.
Вот. И я считаю, что там нам удалось какой-то шажок в этом направлении сделать, положить мостик над пропастью между инженерами-программистами, инженерами-конструкторами в виде так называемой нотации Event-Driven Temporal Logic паттернов. Вот, то есть событийно управляемых там, темпоральных паттернов, которые позволяют очень просто формулировать требования к гиперфизическим системам. Ну и наш первичный опыт, который мы поимели, разбирая тестовые случаи, ну, показывает, что это очень перспективная нотация, в том смысле, что она позволяет очень просто и переводить требования с естественного языка в формальный язык, но, соответственно, его использовать для цели верификации, для преобразования, там, например, в записи на LTL-записи, ну, с линейной темпоральной логики, и наоборот проводить, то есть из этих записей реконструировать утверждения на естественном языке, ну, что облегчает взаимодействие в коллективе. Вот это вот наш основной научный результат, который мы получили в 2021 году. И второе достижение было интересно, это проведение международного семинара с участием ведущих разработчиков в области промышленной автоматизации, Control Software, Model Methods and Language. На проведенном вебинаре принимали участие ведущие разработчики, во-первых, со стороны Европы. Это компания Codesys, которая в настоящий момент является лидером в области разработки языковых средств для программируемых логических контроллеров, и представители США, которые занимаются процессом сертификации в рамках организации IEEE. Ну и в результате обсуждения наши разработки, они получили, в общем, одобрение, то есть вызвали серьезный интерес. По результатам этого семинара, сейчас мы готовим серию публикаций в высокорейтинговых журналах, которые, я надеюсь, будут опубликованы. По поводу преодоления трудностей я хочу сказать и отметить, наверное, самое главное, что случилось в 2021 году, это то, что JetBrains продолжает проявлять какой-то интерес к нашей активности и продолжает поддерживать в первую очередь тех студентов, которые с нами работают. Это и в плане выделения каких-то субсидий, небольших, может быть, но ежемесячных, которые очень важны для наших студентов, которые с нами постоянно работают, выполняют под нашим руководством дипломные работы, а также возможность привлечения на летнюю стажировку студентов. Вот это в августе месяце целый год было профинансировано работа студентами с нами в рамках летней стажировки. И за этот период получены очень серьезные результаты, которые послужат неким фундаментом для развития нашей тематики и в 2022 году, но я думаю, что и дальше на самом деле. В генеральном плане все осталось по-прежнему, а если на локальном уровне все рассматривать, конечно, в результате наших исследований появляются новые идеи и новые какие-то мысли, которые вносят корректировки в нашу деятельность. А вообще говоря, то есть во время исследований, конечно, там возникают постоянно новые идеи, какие-то мысли, которые влияют на нашу деятельность. Вот нам становится то немножко одним интереснее заниматься, то немножко другим. Нужно сказать, что сил на все не хватает. И нам в этом, кстати, хорошо помогают студенты, которые с помощью JetBrains Research нам удается привлечь к нашим исследованиям. Лозунг, с которым мы пойдем в 2022 год, будет звучать так: работу форсируй, результаты фиксируй.